Замечательно, значит, здесь твои руки тоже есть. Замечательно. А следующий, где хозяин этого мотоцикла? Так, я попрошу зрителей. Секундочку, секундочку, я попрошу зрителей, давайте мы отойдем немножечко дальше. Гитара. вам потом разрешат всем, я думаю, даже последние дядьки на мотоциклах, если вы сейчас отойдете чуть-чуть дальше, чем вот это вот ну, ограничено общим кругом. Я понимаю, всем интересно. Девчонки, э вот сзади люди, которые... Я прошу меня услышать, это касается вас. Уважаемые, я, я так понимаю, это ваш выводы, да? Заберите, заберите, пожалуйста, куда нибудь да. да, вы здесь мешаете, на самом деле, я вас очень прошу, пожалуйста, зайдите за день. Остальных ребят, вот, которые там тоже притусовались, я не знаю, чьи вы выводы, но я прошу вас тоже уйти. Пожалуйста, за ограждение давайте зайдем, хлопцы, любить меня, пожалуйста. Не на вас всякими погаными словами. Так, ребята, я извиняюсь, конечно, но ну, на самом деле формат вот данного мероприятия не предполагает брения на мотоциклах, каких-то веществ интересных, Не знаю, что делать еще. Мотоцикл, да? И что ты крадешься? Если кто-то на будет Боже, ну, попугай. Ну тогда что отсюда, -то... Михаил из Киева. Сделал на Громче говори немножко. С минимальным расходом. У тебя? <звуки> Михаил, ты иногда э, где делал? Сам делал, замечательно. Крылья, синий, бак, сидушки практически чудотворец. Следующий селебристый, даже не знаю, как правильно обозвать. Ну, сейчас пусть хозяин все расскажет. А не надо, надо называть. Меня зовут Юркьян, я из Штомера. Этот мотоцикл я сделал отсюда и до сюда, полностью своими руками. Покраска, пошивка, приделка мотора, сварка, выкипка всякая там. То есть все полностью сам. Ну, ты же понимаешь, это МТ? Понимаю. У меня просто БМТ, я смотрю, у тебя тут масляный холодитель стоит, у тебя фильтры нулевого сопротивления, вакуумные карбюраторы, да? Это я должен рассказывать или ты? Подожди ну, секунду, подожди, подожди. Ребята, на самом деле у нас как бы ну, тут вот такая ситуация, у нас есть две иномарки, вот там дальше чуть-чуть стоит еще э, спортбайк стоит. Э, есть принципиальная разница, я так предполагаю, что нам нужно будет вычислить поддельную струю, на марке и в отдельную струю как бы с мотоциклы, потому что ну, это, это, просто это культ определенного мотоцикла как бы. И здесь оценка объективная возможна только тогда, когда в этом разряде присутствуют не только мотоциклы данного вот вида. То есть, что касается иномарок, давайте сделаем так. Давайте определим лучшую из иномарок и лучшую из садков. Я с а тобой не согласен, а ее вообще в корне. Салют. Ну так же, что... Тогда иномарки отпали. А сама конец сам иномарка. Не сам не сам. Нет, я... Нет, нет. Я... нет. Если здесь подобен глушитель кувалдой, он может и подолбать глушитель кувалдой на демаке. Понимаете? Да. Если у него покрашена нормальная красота, в компании можно и покрасить. Я целиком я, я, я... Я, я, я... полностью согласен с тем, что выполнение наших, образно говоря, олдскульных аппаратов, которые, которые на самом деле ничем не хуже, чем любая другая его марка должно быть тоже на уровне. Я предоставляю право выбора нашему многоуважаемому жюри и как бы... Собираюсь... У, нас, оба, у нас есть определенный рубинка, да? Собласен, Мы смотрим на мотоцикл, который в Ямаке. Блестит? Ну, да. Блестит. Первый мотоцикл да? блестит? Нет. И блестит. Третий, четвертый. Блестит? Нет. Там еще, так. нет. Блестит или нет? Да. Так, блестит или нет? Да. А вот смотрим, где человек напивно ночами вот на, на кухне сидел. Сидел, пёр. Ну, немножко подживели. цилиндр. Нет, так, все, значит, определились. Пускай жюри. Как будет одна. Определяем все сразу. Согласен. А, хозяин... А, а... Как это не называется? Подождите, я немножко обращаюсь. Крыса 갖... это называется? Нет! Нет да. Это не крыса. Это как крыса. Это? Ну, человек Мир. явно хотел еще что довершить что-то, но получилось да, в итоге крыса. И, кстати, довольно-таки да, неплохая. Звездные войны, вот. Мотоцикл «Звездные войны». Дарт Вейдер. И «Звездные войны». Где у тебя меч лазерный был спрятан? Я сломаю мотоцикл. Блин, успокойтесь, я прошу очень, успокойте этого человека. От моего имени.

Давайте как-то распределимся по краям, хотя бы. На самом деле этот человек приложил титанические усилия для того, чтобы поизвлечаться на мотоцикле. я не понимаю, я сам в свое время извращался тоже с мотоциклным флагом. Флаг! Вот тебя там обезде. правда. А это Андрюха. Андрюха это у Андрюха. байкера. А ну, а подожди, тихо. Вот а дайте, я не это правда не не прав. не одену. Нет, давай я делаю. Нет, девушка. я первый скажу, потому что я, я сейчас делаю для девушки И тоже это будет, ну это не то есть, вот. Это Урал. И это серьезный поступок для девушки сесть на эту технику. Кто катался на Уралах на Днепрах, тот знает это прекрасно. Для мужика это не всегда как бы нормально и правильно старый, здесь мотоцикл. Вернули время мотоцикл или это первый мотоцикл девушки. Я прошу сейчас, в общем, хотел сказать, что он уже готов утешительный А может утешительный? Ну как бы Какой дать Вот такой такой Значит, мы просто обговорим, что сейчас... Дальше попросить, ты три человека. Какой ты, Кроме тебя в жюри, А, там мы уже посоветовали. <гум> да. А, так вот, они просто съехали, оказывается. А, они не съехали, они сказали, вот, вот и вот. Ну понятно, все, <гум> хорошо, давай тогда. Э, последний участник, а, а мне пропустили, извини, да, ты должен сказать, где ты его купила, за сколько, сколько ты ездишь, сколько ты вчера выпила, что ты 8 кругов накатал, да. в потом покрасали. Меня зовут Никому не говори никогда больше так. Ничего так, главное, не пила, и а, тут электрики были, проводочки вешали. Я может, она поехала, а зупинить не может помочь для нее. Я тигр знаю, кого Может, кайф ловит. А ну, всякие бывает. Ну, а, и останется у нас сьомый. Да, сьомый. Там еще два мотоцикла вообще-то в Да, вовремя выезжать надо. Давай. Нет, ну, так, они так они тоже были, были на самом деле. Я тоже понимаю. были? Ну да, просто место не видели. Место, все, хорошо. А мы тебя не видели? Там Давай. еще там еще и еще не просто. Давай. Там все, два блин. Плохо, да, да. когда... Когда люди, э, ну то есть, одни пьют, а другие еще нет. Поэтому возникает не взаимопонимание. Там еще на мотоцикл, а взаимопонимание. Хорошо, мы посмотрим. Я приехал из Волыни, Громче говори, всего интересно тоже. Средние рука на руку. это кто-то звать? Володя не ржавейка будешь что делать. Давай все все ржавейки. Черепушки, парюшки, прибойки, рюшки, вывочки, щепушки. все то с Володь, все нормально, тільки ти ж пару 10 гривень, купити ще кусочок і щоб до танки життя. Я знаю, я Так, Давайте проходимо далі. Там шикають, у нас є два Голова і мечта сині. І бісений спорт. Давайте ми подвінемося. Маєте представитись, бо ми не бачили вас мотоцикли, не оглядали. Погромче говорим, ребята, рассказываем про себя ярко.